Всем привет! Видеообзор на портативную пишущую машинку Эрика модели S. Данный экземпляр был куплен мною здесь в Ростове за 8000 рублей. Вот, я его отреставрировал и снимаю видеообзор. Машинка сохранилась в отличном состоянии, здесь почти ничего не пришлось особо делать. Выполнил общее обслуживание и перепаял со старой раскладки на новую, на современную Ицукен. Здесь нужно было всего один ряд исправить. Вот. И получился такой экземпляр. По словам продавца, машинка принадлежала поэту Тарасенко. Вот. Такой поэт действительно был. И про него есть статья в Википедии. Вот. Эрика модели S была представлена в начале 30-х годов и представляла собой изначально упрощенную версию основной на тот момент пятой модели Эрики. Вот. Потом пятая модель Эрики в середине 30-х годов, в 35-м вроде, была изменена. Появилась у нее литая, а не штампованная основная часть, а Эрика S оставалась прежней. Вот, и данный экземпляр был выпущен уже в послевоенные годы, в 1947 году, и в нем все еще вот сохраняется вот эта штампованная, а не литая основная часть механики, что делает эту машину довольно компактной. Вот, послевоенные Эрики, выпущенные специально для Советского Союза, попадаются очень редко. У меня вот за 9 лет это первая. Вот, машинка сохранилась в отличном состоянии. К тому же вот имеет такую историю, поэтому машинку я решил не продавать, а оставить себе в коллекцию. Вот для сравнения Эрика 10 модели, имеющийся у меня экземпляр 58 года, уже выпущенный в период раннего ГДР. А это выпущено вот в том же Дрездене, в так называемой советской зоне оккупации Германии. Вот так официально называлась вот советская зона Германии. Вот всего их было 4. Советская, американская, английская и французская. Вот, советская занимала восточную часть Германии, в том числе и город Дрезден. Вот здесь мы видим название производителя. Акционерное общество Зайдель Науман Дрезден. И на щитке вот декаль с их эмблемой Зайдель Науман. Вот, а в период ГДР, в 51 где-то году, вот Зайдель Науман вот был преобразован в народное предприятие пишущая машина Дрезден. Итак, рассмотрим устройство работы машинки. Устройство этой S-ки, ну, практически не изменилось еще с ранней пятой модели. Вот. В поздних S-ках, это получается одна из последних S-ок, был добавлен селектор цвета, что уравняло модели S по функционалу с ранними пятыми моделями. Итак, пишущая машина состоит из двух частей. Основной части неподвижной и подвижной каретки. В основной части машины смонтированы литерно-рычажные узлы. Всего их тут по числу клавиш 43. Вот в 10-й модели уже стандарт тогдашний 44 клавиши. Устройство литерно-рычажных узлов во всех классических Эриках одинаково и с конца 20-х годов не менялось вплоть до упрощения деградации Эрика в 65 году. Вот, щиток снимается следующим образом. Щиток здесь такой очень приятный, тяжелый, сделанный не из силумина, вроде бы из алюминия. Вот принцип работы литерно-рычажных узлов. Каждая клавиша состоит из нескольких деталей. Вот клавишный рычаг приводит в действие так называемый передаточный рычаг, а то через особый поводок приводит в действие литерный рычаг.
Клавишный рычаг называется по-немецки Tastenhebel, а литерный рычаг Tippенhebel. Вот. Две клавиши верхнего регистра. Здесь имеются такие качалки, которые приподнимают каретку на строго определенную высоту для печати заглавных букв. В верхнем регистре находятся все заглавные буквы и цифры. Вот здесь вот, что интересно, имеются все буквы русского алфавита, кроме твердого знака, и также не имеется заглавное «ё». Но зато есть знак 1/4 и отдельный символ для точки запятой. Обычно эта точка запятая получается, если совместить двоеточие и запятую. Здесь для этого отдельный символ. Машинка изначально имела раскладку И, У, Кен, то есть вот шла буква И кратко, потом У, К, Е, Н и так далее. А вот здесь были вот эти две клавиши, получается, клавиши С и Э располагались вот здесь. Вот, клавишу Э перепаял сюда, клавишу С сюда. А вот эти клавиши, которые были, получается, вот здесь, здесь и здесь, перепаял вот сюда. Вот. Помимо клавишных рычажных узлов в основной части находится лентопротяжный механизм. Он отвечает за промотку ленты. Лента намотана на две катушки и вращается в одну либо другую сторону. Вот. Здесь еще используется старого типа архаичный лентопротяжный механизм. Подобного типа мы наблюдаем еще в старинных Ундервудах, вот в Континенталях, во всех этих старинных машинах. Вот. А в Эрике 10 модели уже применяется более современный и совершенный лентопротяжный механизм, в основе которого, то есть под каждой катушкой, находится зубчатое колесо, которое толкает одна собачка, а другая собачка не дает ему вращаться в обратном направлении. Вот. Также тут есть вспомогательные механизмы, механизм возврата каретки, то есть клавиша обратного хода, при которой каретка делает один шаг в сторону начала строки. Клавиша для замка каретки фиксирует каретку в положении верхнего регистра. Рычаг для освобождения полей, который отводит упор от планки поля установления, благодаря чему каретку можно перемещать по всей длине вала. Под кареткой находится сердце пишущей машинки, шаговый механизм. Он в классических Эриках тоже особый, не имеет анкерного колеса. Вот он. То есть вот эта вот деталька непосредственно взаимодействует с зубчатой гребенкой каретки. Шаговый механизм служит для взаимодействия основной части машины и каретки. Также в основной части находятся механизмы звонка и блокировки. В конце строки звучит звонок и срабатывает блокировка каретки. Блокировка нужна, чтобы не зайти за лист. Каретка движется по вот этим двум направляющим, я называю их рельсы. Каретка движется от силы пружины. Вот он, барабан, внутри которого находится часовая пружина. Вот, и тяга. Я сделал новую тягу из лески. Старая жильная уже была ветхая.
Вот, в Эрике S представлены только самые необходимые для печати функции, вот и одна, и одна дополнительная в виде селектора цвета. Селектор состоит из трех режимов. Обычный режим — это вот красный, синий индикатор, при котором лизер ударяет по верхней половине ленты. Лентоводитель приподнимается наполовину. Холостой ход, белая точка. Лентоводитель не поднимается. И второй режим — это красный цвет при двухцветной ленте. Лентоводитель высоко поднимается. И если бы лента была двухцветной, то отпечатался бы второй цвет. Вот. Подвижная часть машины называется каретка. В каретке находится главный бумагоопорный вал, два ряда прижимных роликов, вот передний ряд и там находится задний, которые прижимают бумагу к главному бумагоопорному валу. И они это вращаются вот в обратную от вала сторону. Интервальный рычаг нужен для перевода строки и для вращения вала. Вот. С помощью него мы прокручиваем вал. Здесь имеется такая вот толкающая собачка. Вот она. На левом конце бумагоопорного вала закреплено зубчатое колесо, которое взаимодействует с металлическим роликом, благодаря чему вал вращается по равномерным шагам. Это необходимо для того, чтобы вал самопроизвольно не вращался и выдерживалась точность межоточных интервалов. В левой части находится рычаг для свободного вращения вала, вот он, который отводит это самое металлический ролик от зубчатого колеса вала, и вал может вращать свободно. Также в левой части каретки находится регулятор межточного интервала или селектор интервалов. Здесь он, как обычно в портативке, трехпозиционный и выполнен в виде такого интересного колеса с цифрами 1, 2, 3. Вот получается минимальный интервал, при котором вал делает 2 шага. При цифре 2 это полуторный интервал. Вал делает 3 шага. Вот, и при цифре 3 двойной интервал. И он же в этом месте находится и на более современной, совершенной 10-й модели. Вот тоже 3 режима в 10-й модели. Вот. Прижимная планка, она вот на 2 пружинах, служит для прижима бумаги, для дополнительного прижима бумаги, чтобы она вот не болталась. Вот. В правой части каретки находятся 2 рычага и ручка для промотки вала. Рычаг для свободного хода каретки, вот он. Для свободного перемещения по строке. И рычаг для освобождения бумаги. Перемещая этот рычаг к себе, мы отводим 2 ряда, вот эти 2 оси с прижимными роликами от бумагоопорного вала, для того, чтобы бумагу быстро вытащить. В задней части каретки находятся 2 полиустановителя. Левый и правый. Они вот перемещаются по этой зубчатой рейке и служат для установления границ строки. Вот, правый к тому же цепляет звонок и система блокировки клавиатуры.
Вот эта штука блокирует клавиатуру. А вон механизм звонка. Вид на механику снизу. Вот здесь мы видим клавишные рычаги. Вот эта деталь, это вроде называется рамка фронта. Вот она приподнимает лентоводитель. Чашка звонка. Барабан с главной пружиной. Блокиратор клавиатуры. Вот та самая штучка, про которую я говорил, вот она вот эту штуку отодвигает. И вот эта вот часть, она вот не двигается. Вот шаговый механизм, про который уже говорил. Здесь селектор интервалов, который отвечает за 3 режима лентоводителя. Вот 2 качалки для подъема каретки. Здесь также находятся 2 возвратные пружины, чтобы каретку было легче поднимать мизинцами. Вот, и лентопротяжный механизм. Для автоматического переключения направления ленты есть вот 2 таких рычажка. Ну вот, вроде бы все, что хотелось рассказать. Если что еще интересно, непонятно, пишите. На этом все. Спасибо за просмотр. До свидания.